привет! Привет, Меня зовут Елена. я Сергей. Мы рады приветствовать вас и приглашаем отдохнуть на базе семейного отдыха «Ветер перемен». Мы располагаемся в станице Благовещенска. Это в 30 километрах от Анапы. Правда, мы не совсем обычная база. Любим здоровый образ жизни и дружескую атмосферу. А еще на нашей базе безалкогольный формат. Мы считаем это очень важным для родителей, отдыхающих с детьми. Любим мы собраться у костра или посмотреть хороший фильм. По вечерам у нас тихо и спокойно. Только ароматы зелени и вечерняя тишина. Никакого шума дискотечной музыки. Очень теплое семейное пространство. Мы размещаем наших гостей в просторных, светлых, 2-, 3- или 4-местных номерах. По вашему желанию мы можем предоставить вам вкусное и здоровое питание, а также вы можете готовить самостоятельно на кухне самоприготовления. Минутной доступности детская площадка, а на самой территории базы есть песочница и просторный зеленый газон, где можно вместе с детьми отлично провести время, поиграть в мячик, погонять в футбол, поиграть в бадминтон. Еще у нас есть детский творческий уголок, где также вместе можно творить и мечтать. Все это выразить в рисовании, в лепке, в глине, в шитье даже. Но есть на свете ветер перемен. Он прилетит, прогнав ветра измен. Развеет он, когда придет пора. Ветра разлук, обид ветра. Вращается карусель земля. Сотни лет все в жизни возвращается на круги своя. На нашей базе мы проводим различные мероприятия для неуспокоенных, ищущих, творческих, развивающихся людей. С июля текущего года по декабрь по инициативе организаторов движения «Герои будущего» на нашей базе будет проводиться слет мам для детей, находящихся на семейном образовании. Поэтому всех, кому близки эти идеи, приглашаем к нам, чтобы вместе творить, мечтать и строить наше светлое будущее с нашими детьми.